Сегодня было 9 августа, среда. Полина сидела и смотрела в телефон. А Соня смотрела в окно. Потом мы вместе сидели за телефоном. А потом кто-то постучался в дверь. Это какая мышка, ты чего? Да там... Господи. Это уже не мышка. Мне страшно. Мамочка. Пошли-ка посмотрим. А может это просто ошиблись, поэтому не надо, Сонь. Это, наверное, ошиблись. Нам стало очень страшно. Я сказала, что это может быть какая-то мышка. Да, пошли, пойдем посмотрим. Или подружки пришли, но Я пошла. она пошла открыть дверь, и там